nej. Ich kann nicht zwei färben. Ich habe doch zwei Färber gehabt. Ich habe dir gar nicht zeigen. Гена, ты записал, что мы говорим? Нет еще. А? Смотри, пиши за мной, пожалуйста. Валят видно. Ну, через час вылетаем. Не рано, надо бросать курителей. Чувствуется отдышечка. Тебе это бесплатно. Артем, а ты только вот так?
Вот так. Дима! Не дает поговорить. Не ударить. Вот это дичь. Ну, что такое мать? Вон красная.
Давай, снимай. Классный, да? А что же, Прохладно. Да, закачали.
Hier, das war Nikola. Vamos. Aaron. Da ist Nina. Da steht Nikola. Там написано, кстати, посторонним вход. Написано Да, красиво. На, Лена, сфотографируй. Ну как я здесь? Здесь нормально? Или вот так вот как-то? Вот так? Да нет, ты его не включил. Ну, если бы не Марина, так может и этот был. А так там, Есть? да, Живота нету? в большом супермаркете, кстати, можешь положить сумку. Или ты Ладно. так с вещами.
Да, там мы сюда. Я знаю. Такая есть хорошая знакомая. В центре 10 рублей стоит. Ты представляешь? Да. Посмотри, большая штука. Ну, Такая же, это да? питон валитон случай. За это надо выходишь. Знаешь, как Я там. а что долю все равно уже широкая. Хорошая, она ж двусторонняя. После чего? Она же завтра будет катать уже. Нам пообещала хозяйка. Вас катать? Сказочно. Вас? Потому что Это неправильно. это уже правда хорошо. Да, очень быстро и хорошо. Что ты думаешь? Это я себе, ну это вообще барабанные дела. Ну, я себе хочу присобачить трубку в налетники возить. You make a nice movie, huh? Oder nein? Nein, ich fahre nicht. Du nicht.